то, что говорят. Главный рецепт – просто сидеть дома. Но некоторые бабушки, вот, например, как эта, ты попробуй, ее догони, чихали на эти рекомендации. Да и мне, я у Собянина, что ли, живу-то? Ну так он сказал людям старшего пожилого преклонного возраста не ходить. Ведь это из-за них весь мир сел на жесткий карантин. Это из-за них мировая экономика несется в пропасть. А они болтаются, ну или гуляют по магазинам. Я не пожилая. Да? Я молодая еще. Сколько Я вам? еще на дискарь хожу. Я купила водочки, бутылочку, и буду огород свой, грядки полоть.